Мира вам добрі люди. Я говорю про мир, адже мир зараз це найактуальніша тема. Зараз мир це найголовніше, що ми маємо усі зробити. Я вам скажу так: політики довгий час, політики намагалися довгий час нас роз'єднати, приміром замовним принципом. Не вийшло. А потом случились две трагедии Расстрел Небесной Сотни и массовое убийство в Одессе На которые до сих пор нет ответа Кто стрелял, почему, где экспертизы Почему не изъято ни одной снайперской винтовки Вот кто-то может здесь сказать Почему при, при такой активности, при таком желании расследовать Нет ни одного факта Почему бойцов Небесной Сотни хранили в такой спешке Почему нет результата вскрытия Подумайте, если мы хотя бы хотя бы одного человека да, привели к власти, который может за этим стоять, то на что мы рассчитываем? То, что сейчас происходит на Востоке, антитеррористическая операция, окей, но во всем мире есть определенные нормы этих самых антитеррористических операций. В данный момент это уже гражданская война. В данный момент, да, диверсионные группы, они есть. Безусловно, они есть. Но они не могут существовать без подоплеки, без поддержки населения. Если это население поддерживает, мы должны с ним вести диалог. А вести диалог мы можем, когда мы поймем Причины войны, а не будем пытаться как врач, который лечит симптомы. Мы должны разобраться, из-за чего произошла болезнь. Болезнь произошла из-за двух массовых убийств, на которые до сих пор никто не дал ответа. Я предлагаю просто на данный момент провести расследование всем миром. Вы же знаете, да, что европейцы, например, посылают к нам следователи, а от них отказываются, от их услуг отказываются наши правоохранители. Почему? Ворогы. Сгодны. Туди давай ты так. Я пропоную просто це буде наша ініціатива. Якщо ми зараз закликаємо владу просто на період розслідування цих двох злочинів зупинити війну, зупинити АТО, як хочете, так і називайте, на той період, коли ми розслідуємо. Бо коли ми розслідуємо, то, то повірте, ми не захочемо воювати брат з братом, ми захочемо воювати з олігархами і зрештою. Ні? Каждый террорист должен быть уничтожен, но этих террористов там 1% максимум, вы понимаете?